Билберг. Сегодня я хочу снять видео объявление. Два видео объявления, что я буду через пару часов или даже через полчаса снимать видео о своих животных. И еще одно объявление, второе. Подписывайтесь, пожалуйста, на моих подружек, они тоже снимают видео. Одна подружка, у нее канал называется Сабиночка 2004. У нее на английском канал пишется. И на мою подружку тоже. Они сестры. Она снимает про бибибонов своих, про свою куклу. И ее канал называется Лера Ванилька, а сверху у нее просто написано Валерия Деменко. Ладно, если же вам понравилось это видео, ставьте пальчики вверх. Подписывайтесь на мой канал. Пока.